Ну что ж, всем еще раз большой привет. У нас сегодня октябрь, число 10. Что ж, сегодня у нас годовщина моего дембеля. То есть ровно 22 года назад, 10 октября 1999 года, я вернулся из армии. Объясним по цифрам. 10.10.1999. То есть 10 октября 1999 года. Я пришел из армии. Сейчас мы отмечаем вот годовщину моего дембеля. Вот Кирюха, Сашка, Денис старшой. Вот. И я вот. Вот. Луч. Оба-на! Что ты спугнул? Мы ему денег дали, а они там Все хорош. Из дублей.